Но основное правило, в общем-то, в охране природы в нашей стране — загрязнитель платит. То есть, соответственно, ты будешь платить достаточно много и достаточно серьезно. Ну, Ну, в мы помним, частности, как там, штрафанули одну из компаний очень крупных на севере, да. да. А сейчас даже плата за негативное воздействие на окружающую среду, которую ежегодно предприятие вносит, ну, если ты не будешь соблюдать нормы, которые тебе установлены комплексным экологическим разрешением, ты будешь платить там от 25 до 100-кратного размера. Естественно, предприятия в этом не заинтересованы. И мы уходим от того, что вот нам бы как-нибудь вот подешевле документы сделать, и мы там будем свои дела все В организовывать. результате Нет. они убытки гораздо больше потерпят.